Перше зі святом, скажіть, цей велопробіг сьогодні. Ви може ви теж проїхались на велосипеді? Ну, ви знаєте, немає мене, на жаль, велосипеда у власності. Ще не купив такого велосипеда, але звичайно міг би стати до ладу і взяти велосипеди разом із учасниками сьогоднішньої акції прокататись по місту. Хочу привітати всіх учасників цього заходу із національним святом. Всього українського народу Днем незалежності, і це гарно, що світ такий захід проходить місті Чернігів. Цей захід говорить про те, що бачите, багато зібралося тут учасників. Це говорить про те, що велосипедний рух у нас не призупинився, він розвивається. Ми будемо робити все для того, щоб кількість учасників <кій> велоспільноти тільки збільшувалась, щоб були встановлені велопарковки. Ми будемо робити вже у планах у нас є, зробити перші велодоріжки по по вулиці Магістратської, по вулиці Щорса. І в подальшому хотілося, щоб кількість велодоріжок, кількість велопарковок кількість збільшилась. Звичайно, ми не можемо досягнути тих темпів, які є у Львові. Там вони планують 40 кілометрів велодоріжок, але ми будемо. І Йти поступово вперед. І, я думаю, що велосипедний рух має великі перспективи в місті Черніве. Mm -hmm. mm -hmm. Тобто велосипедисти відчують себе незалежними, а місто стане дружним до них. так? Так, да, Звичайно. Mm -hmm. Ми будемо сприяти, тому що велосипедний рух в місті розвивався. Дякую. Mm -hmm. Добрый день, меня зовут Вареник Андрей, я представляю общественную организацию Велоче. Сегодня у нас проводится велопробег, посвященный Дню независимости Украины. Участие добровольное, велопробег патриотический какое количество участников, даже сейчас сложно сказать, потому что было объявлено в соцсетях и в средствах массовой информации. Поэтому сейчас кто как считает, кто как хочет выразить свою гражданскую позицию. И мне кажется, что именно этот День независимости изменит понятие наших граждан Украины, жителей города Чернигова, о понятии Дня независимости в целом. И каждый должен понимать, что Независимость а, в первую очередь ответственность. Каждый mm -hmm. должен быть ответственным за себя, за свои мысли и особенно за свои действия. Mm. Спасибо. Я Андрей, я представляю общественную организацию Велоче. Сегодня мы вместе с вами проводим велопробег посвященный Дню Независимости Украины. Э -э наша страна переживает сейчас очень тяжелые времена. Я надеюсь, что с сегодняшнего дня понятие День независимости для каждого из нас изменится, потому что именно сейчас, в эти трудные минуты, каждый из нас понимает, что такое независимость на самом деле, что значит за нее бороться. И в первую очередь независимость – это ответственность за свои мысли, за свои слова и особенно за свои действия. Сегодня своими действиями мы поддерживаем независимость нашей страны. Мы поддерживаем действия наших ребят, которые воюют в АТО. Мы поддерживаем тех, кто трудится. Мы поддерживаем те, кто занимается культурой, те, кто поет песни, те, кто танцует, те, кто делает нашу жизнь лучше. И каждый из нас должен этим заниматься, и тогда наша жизнь действительно будет становиться лучше. Это в двух словах. Теперь по организации мероприятия самого. Мы сейчас выстраиваемся в колонну, вот здесь вдоль драмтеатра. Какое количество участников, я, честно говоря, не предполагал, что будет их настолько много. Ну, там будет человек, думаю, 50 максимум. Но мне очень приятно видеть вас здесь. Спасибо, что вы здесь собрались. Выстраиваемся в колонну, ну не знаю, по два, скорее всего, вдоль театра. Впереди будет ехать машина ГАИ. Убедительная просьба, ни в коем случае не обгонять машину ГАИ. Не надо этого делать. Это не гонка, это велопробег. Здесь важное участие, а не победа. Машина ГАИ должна прийти первой. Пожалуйста, да. А, да, <пасит> Конечно, да. Вот. Маршрут, маршрут, почему я нигде не оглашал маршрут, потому что до последнего момента выясняли, как лучше сделать, и было принято решение, чтобы не усложнять мероприятие, едем по всем общеизвестным маршруту, который был на Велодне и на других пробегах. Мы стартуем от Красной площади, спускаемся по улице Шевченко до Политеха, там поворачиваем налево на Рокоссовского, доезжаем до Вены, Поворачиваем налево на 1 мая. Спускаемся на 5 углов. По проспекту Победы едем к Украине. Все меня слышат? Чтобы потом не говорили, я не слышал. На Украине поворачиваем на проспект Мира. Доезжаем до Градинского. По кругу разворачиваемся. И встречаемся опять же здесь. Те, кто доехал, фотосессия. Для желающих э -э я проведу, у нас был совместный велоурок с ГАИ по правилам дорожного движения. Можем пообщаться на эти темы. И в принципе фристайл, свободная программа. Каждый занимается своим делом и идет принимать участие в общегородских мероприятиях дальше. Не Усміхнеться доля, Сгинуть наши вореженьки, Як роса на солнце, Запануем мы, мы, братья, У своей стороны Душу и тело мы положим за нашу свободу и покажем, что мы братья козацкого рода. Душу и тело мы положим. Козакого роду. Слава Україні! Героям слава! слава Україні! Героям слава! слава Україні! Героям слава! слава нації! Героям слава! Дякую! Чепуймося в колону.